Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2017-2018 років. Це був матч півфінала Ліги Європи. Перший матч з двох, 26 квітня. 2018 рик. Лондонский Арсенал. Арсена Венгера у в дома. Команда принимает Мадридский Атлетика. Диего Симеоне. Один-один. А на Эмериц команда расписала боевую ничью. Потом у Мадриде Атлетика за Диего Косты. Все-таки обыграет Арсенал. И по сумме двух двухматчевого противостояния, там за рахунком 2-1, сама Атлетика пройдет Арсенал и заголит забегающий наперед. Атлетика выиграет ту лигу Европу. Ну, давайте поговорим и красный о матче на Эмериц, Арсенал, э главный тренер команды, как уже ранее сказал, Арсен Спина был в воротах. Монреаль, Мустафи, Белерин, Сильни, Уилшер, Джака, Рэмзи, Узил, Дэнни Уэлбек та Александр Леказет. Это стартовый 12-го Арсенала. В атлетико Монреджи главным тренером был соответственно, Диго Семен, Яно Ворота, Хименес, Люка Эрнандес, Вросаль, Кугудин, Сауль, Томас Парти, Коки, Корея, Гамейро, Кевин Гамейро, Антуан Гризман. Это стартовая 12-ка, соответственно, Мадридского Атлетика. Еще, друзья, говорить про сам футбол, про сам поединок, то Арсенал на правах Господаря, на Арсенал краще, цей матч команды Роспчинае. вот Арсенал команди командой мячем Ну но Мадридская Атлетика, команда играла, видимо, на контратаках. Але ось на 10-й хвилині матче Версалько отримає червону картку. Першу жовту картку він же на 2-й хвилині матчу отримав. І на 10-й хвилині версалько залишає мандрицкий атлетико в меншості. Ось так ось Версалько на 10-й хвилині отримає червону картку І арсенал домінує. Арсенал більше володіє м'ячем. арсенал тисне на ворота мадридського Атлетика. Атлетика, відповідно, стоїть в глибокій обороні. Атлетика. прямая результат так може. Потрясающий был момент у Уэлбека на 21-й хвилине матчу, когда выходил один на один. И, в принципе, Арсенал доминировал. Супер были моменты в Арсенале. Но мяч нияк не хотел просто влетать в ворота по виду, Атлетика. А у Антона Гризмана был момент на 34-й хвилине, когда хорошая прошла атака. Антон Гризман пробивал с ударной позиции, но Давида Спина продемонстрировал себя абсолютно во всей красе. То есть в Атлетико, но ведь в меньшинстве какие-то неплохие контратаки, да и проходы. А вот 45 45 хвилинка завершается ничей 0-0. В Росланду, до речи, жодной замены не відбудется. Вот в Атлетико выйдет там Савич, Габи и Торрес. Савич Корея поменяет, Габи Гомейро поменяет, Торес, Вернандо Торес поменяет Антон Гризмана. Арсенал только взросший натиск на ворота мадридского атлетика. Арсенал наимоверно тисне на ворота атлетика. 61-х луна матча такой. Арсенал левым флангом. Подача. Вилджер удар головой на него Еуэлбака. Гол. Друзья, прошу прощения. Это Александр Леказет пробивает головой. 1-0. Арсенал все-таки забивает. Команда Арсена Венгер. Ну все шло до того, что самое Арсенал забьет, и Александр Леказет забивает ворота Мадридского Атлетика, но ну, все, друзья, до того и шло, что самое Арсенал забьет первым. До шло. Друзья, я не помню, здесь Дега Семёна еще, до речи, отримав червоную картку. Вот. Арсенал неимоверно стал тиснуть, рахунок 2-0 был неимоверно близким. Снова были потрясающие моменты. Вот 69-й удар головой. После подачи Скутового Кутового. Как же супер момент Атлетико. И знаете, друзья, вот с бы там... О, Arsenal, команда была ближе, да, для того, чтобы забивать. И, справді, рахунок 2-0 был неимоверно близким. Арсенал доминировал, были потрясающие моменты в арсенал, с первых уже секунды Арсенал и так тиснув, там я ногу, просто якісь героичный робив мне Арсенал, забив абсолютно справедливый мяч на 61-й хвилине, тут все до цього йшло, да, еще Арсенал, сама команда Арсена Венгера, да, забьем. Но при этом же таки Атлетика Мадрид в меньшинстве команда знайшла в себе силы провести контратаку. И эта контратака прошла на 81 й хвилині матча, когда просто пошел долгий минус перед в борьбу Антона Гризманом. И тут Антуан Гризман продемонстрировал себя абсолютно в России, красиво, показал, что он был одним один из найкращих футболист в мире взагалі, да, и что он за классный футболист Антуан Гризман. Антон Гризман в игре борьбу центрального захисника Арсенала выходит Антуан Гризман один на один с воротарем выходит Антуан Гризман один на один а спина не на выход Гризман бьет спина не вид бьет удар Антона Гризмана ломяешь виска до Антуана удар по воротам. и он это сделал он это сделал Антуан Гризман на 80 перших и не матчу с рим рахунок мадридский атлетико риск атлетико э, в меньшинстве команда нашла в себе силы провести дать всю атаку и забывая забывая по видно антон гризман ангаре зима забывается мяч буду золотым для мадридского атлетика атлетико за игра в на эмериц там Арсенал, там, если не помиляюсь, такая была статистика. 76 на 24 было в Аладдине. Там 28-6 по ударах была первого Арсенала. То красномовная абсолютно статистика. 11-0 за Катруем, если не помиляюсь. Арсенал полностью доминировал. Но, соответственно, 1-1. Арсенал не смог обиграть Атлетика. Хотя Арсенал... Команда с 10 хвилин играла в большинстве. Но Мудрецкая Атлетика показала силу, показала стойкость и характер. Команда расписала ничего. А на Метрополитана Атлетика с рахунком 1-0. Люби Арсенал. И по сумме двух противостояния 2-1 сама Атлетика. Пройдет Арсенал. Атлетика в финале с с Марсель. Мир французскую команду на стадионе Олимпик. Э, в Лионе, да, с рахунком 3-0, там дубль Гризман заработает, да. Габи Физабия, Атлетика Мадрид. Триумфовала команда Диего Симеоне в финале Лиги Европы. Но ключевым, напомню, был проход Арсенал. Думаю, что сама Атлетика это и Арсенал был и претендентами на титул. Будут даже такие хорошие команды тут, как Red Bull, Лейпциг, Барусия, Лейпциг, да, Зальцбург открылись к динамо да, не 8 команда дешла тут -то, то в принципе такие хорошие знаете были команды но главными фаворитами это конечно были арсенал и атлетика на проход в финал и видимо, на промогу в нему модели на эмерице да, в монаре Атлетика провожая атлетика в конце концов выиграет. То в игре европы на бану в игре и по делу Атлетика, которая вс ⁇ в свой путь в Лигу чемпионов спустила команды какой Ну, так случилось, что они попали в Лигу Европы и да, и выиграть. Вот Маридский Атлетика триумфа... триумфатор будет. Соответственно, эти <толкнул> Лиги Европы. Ну, на Эмире, на самом это будет. Потрясающий матч, Атлетика просто команда показала стойкость и характер. Да, арсенал тыснул, арсенал доминировал. Но Атлетика, такая команда Диего Семёнова, нашла в себе силы в меньшинстве провести контратаку и реализовать. 26 квітня 2018-й рик матч Лиги Европы сезона 17-18, матч первый из двух, да? Синал, Атлетика, смотри. Матч у нас 1-1 на Эмерит Стэдиен. Хочешь побожать я арсеналу и мандритскому атлетика? Только любви, доброты и счастья вам, друзья. Любви, счастья, доброты. Будьте счастливы. Всем пока.